А те, кто играет в автоматы, у них наверху табличка, что можно выиграть 2 миллиона. И все хотят выиграть 2 миллиона. Да, и они... Работать после этого не надо будет. Да, и они твердо знают, что вот кто-то выиграл, и я выиграю тоже. Есть для этого надо купить свинью золотую, да. Еще что-нибудь. Да, была такая когда-то группа Абба, а у нее была песня «Money, money». Тут прервемся, я сейчас текст открою. Вот песня группы Абба «Money, money». «I work all night, I work all day. To pay the bills, I have to pay. Ain't it sad?» Работаю ночь, работаю день, чтобы оплатить счета, которые должен оплатить. Это печально. «And still there never seems to be a single penny left for me». И сколько ни работай, ни копейки не остается для меня. «That's too bad». Это плохо. «In my dreams I have a plan. If I got me a wealthy man». То есть, а в мечтах у меня есть план, что я захомутаю богатого мужика. «I wouldn't have to work at all. I'd fool around and have a ball». И тогда я не буду вынуждена вообще работать. Вот буду валять дурака и веселиться. Припев. «Money, money, money must be funny in the rich man's world». Что деньги, они, наверное, должно быть, они смешные в мире богатого человека. «Money, money, money always sunny in the rich man's world». Что деньги, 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 всегда солнце светит, все дни солнечные в мире богатого человека. «Ага, ага, all the things I could do, if I had a little money, it's a rich man's world». Вот я все что угодно могу, если у меня есть деньги. Вот так живут богатые, так устроен мир богатого человека. Второй куплет, он самый главный. «A man like that is hard to find». Мужика такого при деньгах найти непросто. «But I can't get him off my mind». Не могу перестать о нем думать. То есть ни о чем другом думать не могу, кроме как о поисках богатого мужика. «Ain't it sad?» Печально. «And if he happens to be free», если окажется, что он не женат, «I bet he wouldn't fancy me». Сложно, наверное. Ну, короче, не обойдет ее вниманием. Не знаю. Затрудняюсь перевести данный кусочек. «That's too bad». И вот ключевое, что мужик, если не найдется. «So I must leave. I'll have to go to Las Vegas or Monaco». То есть, и тогда я должна уйти. Я должна поехать в Лас-Вегас или Монако. «And win a fortune in a game». То есть, выиграть состояние. «My life will never be the same». И жизнь моя никогда не будет прежней. Это очень показательная песня о том, что думает западный человек, когда работаю день и ночь, не покладая рук, а ни копейки не остается. А выход двоякий. Либо мужика богатого найти, что невозможно, либо ехать в Лас-Вегас и Монако. А вот там выиграешь, и все у тебя сразу станет хорошо. Поэтому они туда и едут, потому что нет ничего другого. Да? У меня разрыв шаблона.